Привет всем, друзья! Это Домакаст. С вами его ведущие Сева и мой друг Салим. Привет всем. Сегодня мы хотим поговорить о чем? Мгм. Я предлагаю забыть, что мы разговариваем на камеру, и просто вот как мы на работе созваниваемся и пиздим свободно о чем-то. Давай, можем тему просто накинуть. Давай. На какую тему? Я хочу поговорить о нашем YouTube-канале. Как тебе вообще нравится это? О YouTube-канале? Да. Я кайфую от этого. Меня это заряжает. Я когда смотрю, подписчики там +1, +2, я думаю, нихуя себе. Кому нахуй надо смотреть этот канал? Ну да. А их сколько уже у нас там? Около 30, да? 35, 36, по-моему, уже. Честно, для меня это пи***ц. Я просто когда вижу, еще я так постарался, да, сделать картинку приятную, я не знаю, просто мне хотелось вот сразу сделать картинку. И я вижу вот это, Мгм. кайфую. Я думаю, я блогер, что ли? У Да. меня свои YouTube ролики. И я вспоминаю, как я смотрел других и восхищался ими. Мгм. А сейчас я стараюсь сделать сам, чтобы людям нравилось. Да, такая же фигня. Я смотрю, такой, да я же в натуре, я блогер. Мы в Инстаграме уже что сделали? М. Блогер, инвестор. И Кто просто еще? хороший человек у меня А написано. я селлер, типа. Ну да, селлер. А почему нет? Там что у нас? Давай поговорим о нас, о том, кто мы, чем мы занимаемся. Давай. Представимся. Первый подкаст это как бы типа презентация нас. Мгм. И о чем мы вообще думаем, и какие у нас мысли о будущем. Давай. Короче, сегодня мы хотели бы... Что мы хотели обсудить? То, что мы молодые ребята, которые работают в найме на заводе и хотим со завода через полгода в июне. И начать уже создавать что-то свое и никогда не возвращаться на завод. И вот наш путь. Я бы, знаешь, что начал немного дальше. Мы с Салимом еще лет 7 назад. В 16 году. В общем, мы с Салимом в 16 году как-то сидели Хм. за пивком или нет? Ну, по-моему, да. За пивком. Сидели за пивком. И Салим предложил мне, а поехали в Корею? Полетели в Корею? Я такой, полетели, давай. А что делать надо? Ну я уже там все узнал, визу, шмизу. И я такой, блин, как это тяжело будет. Хм. И сейчас, спустя 7 лет, я понимаю, что это вообще Это мелочи. была фигня, да. На самом деле, я тебе сказал, что визу там надо делать, но когда дошло уже до того, что надо делать, Мгм. я такой, а что делать надо? Куда ехать? Я сам поехал бы в соседний город, где я родился, и начал там собирать документы. В общем, собрал, сделал. Неважно, мы приехали в Корею. Первый же день с аэропорта нас повезли на завод. Показывать завод. А потом на следующий день мы просто чуть-чуть поспали, получается. Мгм. С дороги, непривычно. Там время разное еще. Сколько там разницы? Нас привезли в квартиру, в которой уже живут люди. Да, Пустая комната. И да, нам сказали, вот заселили так вот нас. матрас дали, на, вот тут спите. Хорошо, что я с собой привез еще там, что постелить. Короче, мы заселились и на следующий день на работу, на завод, блядь. Да, такое только в Корее возможно. Прилетел в новую страну, и тебя сразу на завод отправляют. В общем, ощущения были неприятные. Я первые, наверное, сколько времени, не помню, я ненавидел Корею и ненавидел корейцев. Мгм. Меня все это раздражало конкретно. Но потом я привык. Сейчас я привык, типа нормально. Ну вот в этом мы с тобой различаемся. Я наоборот как-то, начал вникать в их культуру. И я просто не знаю, может я такой человек. Я работал на заводе, и Мгм. мне было кайфово как бы, что-то новое узнавать. Мне Мгм. всегда это кайфово, да? Но на заводе, ты представляешь, я никогда не работал на заводе, не видел заводы, а тут их просто тьма, Хм. просто кругом одни заводы. И вот эти все станки и прочее, я подумал, блин, здорово, нифига себе. И мне, как прикольно было поначалу.
Но Ну, потом это заебало. Не, поначалу, если тебе, в принципе, комфортно самому, если тебе никто ничего не говорит, ты стоишь себе, работаешь, тебе на станок показали, о, прикольно. Там пару, ну, месяц, может быть, другой поработал, нормально, но потом это надоедает, и в целом я не хочу, я сам себе уже вот еще тогда говорил, что я на заводе не хочу работать и не буду Но всю знаешь, в чем жизнь. прикол? Вот ты всегда сопротивлялся этому, и получается, у тебя энергия уходила. Ты постоянно как бы думал о том, что ты не хочешь, Ну не смотри, принимал это если бы я годами. Если бы я не сопротивлялся бы, мы бы, по-моему, здесь и не сидели бы, и подкаст не писали. Ну, Я бы просто смирно работал дальше на заводе и, допустим, не звал бы, блин, Севчик, давай, может быть, замутим там, канал. Давай вообще с завода согласись. уйдем, блин, типа, да, и мы в этом направлении, а давай, и как бы вот мы сидим, пишем, мы уже, у нас план уйти с завода через полгода, начать что-то свое, ну как, хотя бы на маркетплейсе выйти, там, продажами заняться, переезд в другую страну. Ну, то есть не сидим на месте. Это да, но в чем прикол? Я говорю про прошлые года, Ну да. когда мы ничего ни к чему не стремились. То есть, получается, ты как бы постоянно сопротивлялся этому, И ничего не делал. и тебе было плохо, Да, да. и ты Депрессия. страдал. А я Конкретно. принял. И поэтому я не знаю как, я жил, ну, вот, жил один, работал с камбоджийцами на втором заводе, на первом заводе, где дымно. И я как-то это принял. Я сидел с ними, постоянно бухал. Ну, то есть, я понял, что, блин, надо либо принять, либо, ну, ты не выдержишь. Но у тебя стойкости, я тебе скажу. Ты не принимал это годами, но ты до сих пор как бы здесь, и ты начал к чему-то стремиться, но это уважуха, серьезно, если бы не твоя движуха вот с этими курсами, я не знаю, что. Меня как-то это просто зацепило, серьезно. Мгм. Это так произошло еще. Кристина мне начала что-то... Кристина это моя супруга, будущее. Так можно сказать? Ну, уже, грубо говоря. Здесь в Корее она супруга, но только в Корее, вот. Такая вот фигня, здесь мы не можем пожениться. Нам дали справку, все дела. Ну, Я не всё, знаю, да. нужно ли это знать им. Не нужно. Не нужно. Вырежем. Короче, Или оставим. да. О чем я говорил? О том, что я заметил, вот эта тенденция пошла. То Мгм. есть Кристина начала говорить о финансах, о Да. деньгах, что нужно. И тут ты такой, я купил курс себе по там финансовой перезагрузке. И я Мгм. такой, блин, что за фигня? Как это так? Либо вы с Кристиной похожи, либо это вот, я не знаю, как-то вселенная, что ли. Так звезды совпали, Да, да, что да. вдруг мы увлеклись этим параллельно, даже не общаясь друг об этом. Знаешь, в чем прикол? Хорошо, что я ну, зацепился и принял это, потому что я изначально, ну, ругался с Кристиной, потому что я говорил, Чё, это все фигня, да, типа? я говорю, типа, да блин, какие деньги экономить? У нас всегда ноль, у нас минус, мы на кредитке сидим. О какой ты финансовой грамотности говоришь? Потому что мы не можем даже 100 тысяч отложить. То есть такие проблемы были, да? А сейчас что? Сейчас уже инвестор сидит тут, задвигает. Да, Как блин, эти ну люди как живут? инвестор? Ну, мы начали Ну инвестировать. как инвестор? Инвестор? Зачем себя преуменьшать? Да, Ну да, ты же да, я инвестор. вспомнил. Я Ты же помню. инвестируешь, все, ты инвестор. Я инвестор. Окей. Ты владеешь акциями компании, ты, считай, у тебя доля компании есть. Нифига себе. Не, это да, это понятно. Ну, давай расскажем, что мы начали инвестировать с марта прошлого года. И я начал инвестировать раньше. Я где-то в январе уже, по-моему, То есть открыл. мы сначала с тобой открыли, тебе. Да. Точно, да. Поэтому у тебя портфель больше. Я никак его не догоню, но я обгоню его, понял? Я уже 2 месяца туда не вкидываю, у меня больше. Ну ладно. В общем, мы инвестируем в основном в США, в акции Канаду. американских компаний. США, Канада. Да, а также ну не Канада, канадская компания, но она котируется да. в США, да. Ну да. Я еще инвестирую в Samsung немножко. Ну я тоже поначалу купил,
Ну, потом все скинул и перешел просто на Но я тебе США. советую диверсифицировать, да? Все-таки на две страны Я так хотя бы. хотел. Я думал, и китайские акции, у меня вот там британские акции есть, которые я купил, вот они так и просели, и я, ну, держу их. С них дивиденды падают мне, там сколько, 7% у них было. Неплохо. Ну да, с одной стороны. А 7%. сколько раз в квартал получается? Да. Или... Ага. Ну, короче, я их держу. Так. Да, может, объясним людям, что такое дивиденды? Или Ну, я не люди думаю, знают? что нужно Ну, объяснять, что такое дивиденды. может быть, некоторые люди не знают, мне кажется. Но дивиденды — это когда ты владеешь какой-то частью Давай компании. так, объясним это. Переходите на наш канал, смотрите наши видео про инвестиции, там затрагиваем речь. И еще будем выкладывать А мы подробно. говорили про дивиденды? Про дивиденды нет, но поговорим. Окей, ждите новые видео про Да, дивиденды. ждите видео. Ты можешь в эту камеру прям четко такой. Ждите видео. Да. Так, ну что еще? О чем еще расскажем? Я думаю, надо рассказать, как мы вообще начали с тобой YouTube-канал. Ну как? Опять же завод. Этот завод заебал, я так скажу. Я просто подошел к Севе и говорю, блин, есть такая идея у меня, типа, мы с тобой вдвоем будем показывать на собственном примере, что вот как с полного нуля можно достичь успеха. Типа, такого же нету, типа, на Ютубе. Типа, есть уже конечный результат. Кто-то показывает, вот как я добился, и там Да, начинает точно. рассказывать. А я Уже говорю, качок, например, да. и занимается такой, А я говорю, делайте это, и будет так. да. А я говорю, а давай вот просто на собственном примере будем выкладывать видео, типа вот, мы сейчас делаем вот это, потом делаем еще что-то. Мгм. И вот постепенно мы покажем, что мы с вот этого нуля пришли вот к миллиону. Ну, мы, по идее, начали с тобой... Помнишь это? Че? Момент. Мы снимали в машине на петличке, и мы сняли, знаете что? Кликбейт 15-секундный. Да. 15-секундный кликбейт. 2 часа сидели в машине, чтобы 15 секунд Да, это записать. было, ну я все-таки считаю, что мы молодцы, потому что маленькими шажками мы Нет, ты начинаем. посмотри, мы сидели в машине, ты помнишь видео это? Фу, блин. А теперь посмотри, у нас, ну, окей, это студия, грубо говоря. Ну, что, разве не круто? У нас вот освещение, посмотрите, просто Может быть, зацените. назовем не домокаст, а хатакаст. Хатакаст Хатакаст. или Хазакаст, блин. Так, ну, я считаю, что это, ну, невероятный опыт. Я всегда мечтал чем-то таким заняться. Да, Заняться это кайф, творчеством. это же кайф. Я мечтал тоже. Я мечтал, знаешь, что? Много чего я мечтал. Я думал, я буду танцором, потом певцом, там, не знаю, актер. Ну, что-то такое, творчество. Окей, меня вот это вот, заниматься ютубом, сидеть, общаться, вот так вот микрофон там поставил. Это тоже, я грубо считаю, ну, творчеством. Как, ну, как творчество? Окей, это может любой начать делать, но не у каждого получится, правильно? Я считаю, что если ты всегда мечтал что-то свое создавать, то YouTube — это Да. То есть идеальная тебе площадка. нету ограничений. YouTube дает шанс всем. Ты не зависишь там от кого-то. Окей, если ты что-то можешь, у тебя получится. Просто нужно не сдаваться и делать. Даже если ты что-то не можешь, ты всегда можешь этому научиться. Конечно. Информации в интернете просто куча, уйма. Вы не обращайте внимания, что у нас такие глаза сонные, потому что, ну, время 4, кажется, Да. или 4 час ночи, и мы очень старались, поэтому обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Это уже все, это как запрограммировано, да, у меня в голове. Так что давай продолжим. Ты знаешь, создание ролика Мгм. — это прям целое, как тебе сказать, ну, испытание, когда ты стараешься записать видео на камеру, Да. и, ну, ты становишься другим человеком, мне кажется. То есть ты пытаешься на камеру как-то казаться более таким, я не знаю, умным или... Ну, то есть ты пытаешься показать себя
С лучшей стороны. С лучшей стороны, да. Мгм. Я вот думаю, стоит ли так делать? Ну, знаешь, все равно, мне кажется, правда когда-нибудь да выявится. Нужно быть просто самим собой, быть искренним, и люди будут к тебе тянуться. Я думаю, Не так. это... Да-да-да, извини, что перебил. Да, я привык. Да, у меня есть ужасная привычка перебивать людей, как вы видите. Продолжи, пожалуйста. Короче, да, нужно быть просто самим собой и искренним. Ну, я на камеру говорю как есть. Ну, то есть я сам включаюсь, и начинаю вот рассказывать что-то как бы. Ну, в принципе, да. Я вижу, что у тебя вот получается то, что, ну, ты просто кому-то, ну, прям говоришь четко, да? То есть ты Мгм. пытаешься донести мысль, а у меня, я себя вижу и почему-то не узнаю. Это Ну да, стеснение. ты, скорее всего, ты пытаешься, наверное, как-то вроде сыграть роль, и при этом чуть-чуть тебя сжимает там вот эта вот неуверенность, потому что у тебя мало опыта. Но я заметил, что каждый ролик Мгм. становится все лучше и лучше. Я становлюсь более таким, как тебе сказать. Ну да, для этого мы и выкладываем. Поэтому зачем вот это вот, да, переписывать что-то? Ну, сделал, записал одним, думаю, да и Ну выложил. да, да. Потом смотришь на ютубе такой, блин, ну, надо здесь вот это исправить. Поувереннее, побыстрее говорить, например. И надо записывать это. Обязательно записывать все, что ты учел. А я не делаю это. Почему? Давай, я проанализирую свои Да, ролики, твои ролики, подмечу давай. твои какие-то вещи, Я которые могу я... тебе твои ошибки сказать, Да, ты мне давай. мои. А давай знаешь что? Ты будешь мои ролики смотреть и Мгм, говорить, а я твои. И мы будем записывать, мгм, создадим канал, и там, например, будет ролик такой-то, такой-то, и я пишу, здесь вот это на такой-то минуте, на такой-то секунде там. Ну, это будет здорово, мне кажется, это будет... Как? Это будет анализ такой Конечно. полноценный. Не, если смотри, если ты будешь разбирать свои ролики, выписывать какие-то моменты, а потом их исправлять, ты в целом не только на роликах будешь по-другому, да и в целом ты в жизни вот смотришь, я вот так вот поговорил, мне не нравится, как я Мгм. разговариваю. Ты потом начинаешь думать, блин, в жизни тоже, ну, видимо, это некрасиво звучит, Мгм. и начинаешь исправляться. Я считаю, что YouTube это, блин, ну, вообще тема. Почему раньше мы не начали? Ну, страхи, опять же. Да, эти страхи, знаешь как? Вот я, например, боялся показать друзьям, помнишь, когда ты Мгм. выложил в нашу группу Да. наших друзей видео, я просто сгорал от стыда. У Ага. меня было такое ощущение, я хотел спрятаться куда-нибудь, хотя они в другой стране Хм. сейчас, далеко от нас. Ну, вот это ощущение. А потом я понял, а что здесь такого, блин? Мгм. Да, ну, а как еще начать, если не показывать? Все-таки я начал, я специально начал. Ну, я не знаю, я переборщил, наверное, или Насчет. нет. Я начал всем рассылать, всем, кого знаю. Ну, да нет, это нормально. Просто единственный момент, что как, Козыра говорил? да, Влад Козыр есть такой, типа, YouTube-продюсер в России, и он советует не делать так, не рассылать своим Ну да. друзьям и родственникам, потому что первые вот эти подписчики очень важны, потому что алгоритмы YouTube, типа, ну, могут тебе не понять, кому и рекомендовать твое видео. Потому что человек, который смотрит сейчас твое видео, просто по твоей ссылке ты скинул, чтобы он посмотрел. Может быть, он вообще у себя на Ютубе смотрит что-то, ну, абсолютно А я противоположное. знаешь, что подумал? М, Вот мы скидываем это видео. мгм, И получается, после нашего видео идут рекомендации какие? Тоже по финансам сразу закидываются, правильно? И мы мгм, таким образом людей начинаем немного переманивать на эту сторону, чтобы люди думали, ну, о финансах. И они будут смотреть другие ролики. И получается, эта аудитория, которая смотрит нас, за счет того, что они увидели следующие ролики, мгм. алгоритмы Ютуба будут думать, что эти люди смотрят про это, и значит это совпадает. Ну, то есть, ну, это чисто мои такие эти размышления. Но согласись, логично. Если наш ролик Мгм. человек посмотрел, и не один, несколько роликов, Да. ему алгоритмы Ютуба такие, опа, он заинтересовался финансами. Мгм. Начинают кидать ему. Кроме нашего. Да, другие видео.
всяких, ну, людей, блогеров, таких же, Возможно. как мы, ну, у которых гораздо лучше, возможно, видео, гораздо круче. Но я скажу, что я скажу, что у нас тоже крутые видео.